Братва, всем привет! Февраль месяц. Ребят, 2 недели я никуда не ездил, не выскакивал. Чуть с ума не сошел, блин, аж шкура буграми, ребята. Ну, кто понимает, тот понимает. В Оконцове, ребята, сегодня выезд. Еду с ночевочкой. Ну, план у меня, ребята, живец. Живец. Погода. Февральские метели в юге, ребята. Сейчас пересекал большую речку. Кое-как проехал, думал, меня сметет там просто. Как раз встречный ветер, очень неприятно. Да, ребят, немножко затянуло все это дело. Изначально я немножко приболел. Потом влупили морозы, ребят, до 39 доходило. Потом, ребят, у меня мотопес, мой Тофик подвел. Ну как подвел? Небольшой ремонт в Оконцове. Сегодня выехал, ребята, на Тафаларе 600, но это не моя. Это у Костянчика. Костянчик мне дал в пользование. Андрюха говорит, бери, съезди. Какие проблемы? Сам Костян на работе. А мой Тофик, ребята, на капиталочке, так скажем. Поломал у меня пружины. Кто смотрел ролик, я показывал. Но в Оконцове, когда разморозил, смотрю, у меня есть небольшие трещины. Именно в этом узле. Вот именно в этом хвосту, где вот крепится пружина, есть небольшие надрывы. И, в общем, я решил, ребята, подварить, прошприцоваться. В общем, отвез Сыктывкар к Владимировичу. Владимирович, будешь смотреть, тебе здорово. Привет большой. В общем, Владимирович сделает все по красоте, и собака будет готова. Ну, думаю, если разбирать, уже надо уже и поменять в редукторе масло, прошприцоваться, протянуться. В общем, сделать такой лайтовый капремонтчик, чтобы уже к весне не заглядывать, так скажем, под капот и спокойно двигаться. Такие дела, ребятки. Загрузился, ребят, взял пару пачек брикетов, дров даже, сучничок взял. Обязательно кан, потому что еду за живцом. Ну и сани там, палатка, печка. Взял снегиря, 4 талон. Взял, полы не стал брать, ребята, потому что хочу много удочек поставить. Будем брать живца. Здесь какая-то еда. В общем, будем кайфовать, ребята. Еду на небольшую речку, я уже на ней. Вот такая лесная река. Не знаю, еду недалеко от деревни, на ямку. Ребята вроде как вчера рыбачили. Вроде как шевелится немножко рыбка, но только вечером. А так как впереди экспедиция, живца очень надо много. Едем мы на Таежное озеро, далеко. И, в общем, надо, ребят, подловиться. Ну и, короче, я решил не ехать на день рыбачить, а, так скажем, немножко успокою свою душу. Посижу, переночую, порыбачу. Все, ребят, осталось немножко подняться. Следы вроде какие-то есть. Кто-то вроде заезжал. Скорее всего, есть люди. Ну, как-то так. Приеду, похожу с удочкой, определюсь с местом и разбурюсь, поставлю палатку и будем кайфовать. Потому что сидеть, ну, сидеть можно, но такой ветер, ребята, метель. В палатке будет намного круче. И приятнее, и комфортнее, и с печурочкой. Ну, все как мы любим. Все, ребят, давайте, погнали. Осталось немножко подняться. И будем на реке. Точнее, на месте. Понеслась. Ну что, Тафалар, давай вези. Время, ребят, где-то 11 часов дня. Я рано не поехал, потому что, ну, все равно с ночевкой, и, как ребятки сказали, что вечерком выходит, поклевывает. Да, вон, бураночка есть какая-то. Так что кто-то есть. Опа. Ну что, прибыли. Есть вот люди. Ну, особо народу я не вижу. Сейчас буду определяться, куда вставать. Потому что перетаскивать я потом не хочу все это дело. Короче, поглядим, посмотрим. Так, ладно. Вот сюда куда-то упаду, ребят. Потому что там-то на возле берега мелочушка клюет. Нет. Но я-то с ночевкой. Может, что и покрупнее выйдет. Так скажем.
Я в середочку паду в яму. Вот здесь. Ну, посмотрим, что. Да, нет, нет. По-другому никак.
Ну все, ребятки, красота. Все, поставил палаточку, выставил по ветру, потому что вот как раз ветер в ту сторону, ну и трубу туда, получается, никакого завихрения здесь нету. Все, печка заработала, смотрю, ребята еще приехали. В общем, ну, вечерком, говорит, выходит рыбейка. Ну, соответственно, и попробуем. Сейчас что, чищу лунки, потихоньку закармливаемся. Ну, попробуем, что. О, печурка пошла. Сегодня большой стол не стал брать, взял маленький, как бы. Здесь и наживка какая-то, никакая, и перекусить там нормально, в общем. Все, раскладушку поставил, уже спальник достал, чтобы уже все отогревалось, все хорошо. Блин, снег валит, вообще ужас. Утянулся, в этот раз утянулся, потому что я еще сюда веревочки не вязал. Сейчас завязал, как бы сделал утяжки, потому что, блин, февраль опасное, ребят, время года. С палатками аккуратно. Унесет и хрен поймаешь. Самое обидно, что поломает ее потом. Ну все, давайте потихоньку начнем. Мужики едут и едут. Все на вечерний клев. Все рано не едут. Сегодня взял, ребят, поплавочки. Это от Вади, кстати. Это он мне послал свои удочки. В общем, Вадя, буду твоими рыбачить. Привет тебе большой. Сделал 3 лунки и сверху по течению еще одну. Туда буду кармак ставить. Ну и холод. Взял и холод. Сегодня посмотрим. Блин, ну в палатке красота. Полы не стал брать, потому что, ну, у меня не предназначены под лунки. Я не стал резать, портить, как бы. И, ну, рыбачу редко вот так в палатке. Именно на удочке. В большей степени у меня все-таки ночевки, а древить неохота. Так, поставлю первую на поводочек, ребят. Здесь кивок, 2 грамма дробина и поводок сантиметров 15 на крючке. На течение очень хорошо, кстати, бывает, выручает. На париках, пару париков. Есть у меня червь с собой. Это если ночью пескарь выйдет, то будем ловить. Потому что очень любит червя пескарь. И живец прям бомба. Так, глубина здесь должна 3 метра быть. То и больше. Плюс течение. Не стал я вставать в мелочь. Будем брать все. Да, и даже 4 метра где-то, ребята. Скорее всего, мормышкой легкой я тут не найду, но о, нашел. Вот немножко подтаскиваю, даже видите. Раз, 2, 3, 4, да, 4 метра. Ну, потом на эхолоте посмотрим точно сколько. Так. Поставим поплавочек у Вади. Тоже тут крючок мелкий. Вот так 2 дробинки сделано. Что-нибудь на червя поставим. Ну, короче, будем ждать вечера, ребят. Вечером мы потаскаем по-любому что-нибудь, мне кажется. Наберем водички сразу. И будем ждать. Ну, я сейчас буду кормить, ребят. Будем кормить. Взял 2 пачки прикормки. Люди подтягиваются.
еще приехали. Так, сказал бедняк. Так, сказал бедняк. У меня есть... О, у меня еще прикормка, ребята, есть. О, еще снегоход подъехал. У меня, кажется, еще здесь пакет. Ну, все на вечерочку едут, да? Ну, посмотрим, что. Как тут вечером. Поклевывает, у нас не поклевывает. Так, сейчас я увлажню ее. И будем кормить. Вот такая Италикс. У меня я пару коробок брал. Анис. Пару коробок брал. Я еще на фидер. Это еще остатки с лета. Так. Сейчас замешаем и будем работать. Пакет дырявый, правда. Ну ладно. Ничего не поделать. По кормушке сейчас закину. И потом, получается, вот так кормушку в ту лунку поставлю. Не открывать не буду. Чтобы как кормак был, короче. Так, все. На дне. Оп. Обязательно надо увлажнять, потому что сухая она подымется. На мелях-то можно мелочь прикармливать, а вот когда глубина, надо, конечно, ее увлажнять. Обязательно. Все, ребятки, закормился, все готово. 12:35, ну, пол-первого получается. Все, теперь будем ждать поклевки. Ну, вот мужики, видите, только все к обеду приехали, потому что, ну, они-то часто сюда ездят постоянно, и как бы, вот она, говорит, выходит. Хорошая, кстати, говорит, попадается. Вот час-два она клюет перед сумерками, и все. Ну, опять же, они уже уезжают, а мы посидим дальше, ночь. Может, ночью выйдет, посмотрим. Ну, в общем, ждем, ребята, вечерний выход, так скажем. Все заряжено. Да, немножко подсорил тут. Кстати, вот кто рыбачит, не знаю, вот прикормку замешивать, блин, это на полах стоять. Все полы будут грязные, как-то так. В общем, предлагаю, ребят, раздеться. Палатский кайф. За бортом непогода, а у нас красота. И попить чайку, наверное. Вон метель какая. Ужас. И попьем чайку, наверное. Да, так и сделаем. Поклевочка, ребята. И на эту, и на ту подошла, блин, зараза. На прикормку подошел кто-то. Только чай налил, смотрю. А? Шевелит, ребят. Мимо. Мелко, походу. Подошла рыбка на прикормку-то. Тырк-тырк. 2 поклевки было. Угу.
Так, ну нормально. Это нормально. Это хорошо. Только разделся. О, и тут, ребят, шеволит. Опа. И тут шеволит на мормышку. Видать, подошла стайка какая-то. На поплавок. Поклевочка. Вот когда вот так, ребята, это плохо тоже. Когда начинают, смотрите, шевелить на все. Тут на левую руку, блин, неудобно. Сюда надо поставить. И там шевелит. Хрен поймешь, ребят, что творится. Надо как-то приспосабливаться. Как-то надо приспосабливаться. Видать, косячок подошел. Чуть непонятно, ребят. Тырк-тырк. Тырк-тырк. Мимо. Настолько уже отвык рыбачить на удочке, что косячу, короче. Редко рыбачу. О. Чуть, о, есть. Здесь есть, ребят. Ну да, мелкая. Мелкая. Я и говорю, не могу что-то понять, как подсекать-то. Мимо. Нету. Блин, тут гнет. Ё-моё, блин, а. Клёв пошел. Мелочь, ребята, мелочь. Мелочь, но она мне и нужна. Да ё-моё, блин. Вот тут есть, ребят. Нормальная, кстати, слушайте. Фига, я его забагрил как-то. Как-то забагрил сбоку. Хапнуло, блин. Опа. Че хреново, ребят, можно запутаться. Вот когда вот тремя удочками рыбачишь. Можно запутаться. Ага. Есть. Тоже мелкая. Сорожка. Сережка. Ну вот. Подкормил, как говорится, и поперло. Сразу надо было подкормиться. Что мне удобно, ну, что мне нравится, вот на груза. А видите, борода. Чуть не было. Чуть было, не было. Так, что тут у нас? Это отпустить надо. И тут что-то у нас висит. Косячок подошел. Мелкий. И поперло. Мелкая. Не секется. Оп. Оп, тут есть. Тут и есть. Тут поднял. Да, конечно, тремя неудобно, но эффективности больше наловить. Эффективности поймать больше. Угу. Нормально. Но я все на живца буду брать, ребят. Потому что куда мы едем, щука крупная. Соответственно, и живец тоже крупный пойдет. Живец крупный тоже пойдет. Так, ну вот, видите, косячок подошел. Он сейчас поклюет и, как правило, успел, что поймал. Что не успел, то не поймал. Ну а вечером, говорит, покрупнее выходит, прям, мужики говорят.
Блин, кайф, сижу, ребята, там такая буря, мужики там охреневают, наверное. А я тут он в труханах, так скажем, балдею. Палатка с печкой решает. Мужики замерзли, костер топят, обедают. Техника стоит. Там тоже палатку поставили. Сидят. Ну вот там вроде как поклевывают, вроде мелочь. Все снежные. Жесть. Погода жесть. Угу. Да не маленькая, блин. Нормальная сорога. Берем. Все берем. Там что-то, фига себе, алкаш уплыл на дно, блин. Да ё-моё, блин. Что происходит-то, блин? Что там, сидит, что ли, кто-то? А, поймал. Мормышку поймал. Вот это тоже плохо. Рядом, когда... Есть контакт. Опять стайка, походу, подошла. Вот, опять пошевелила. Все. Буквально 5 минут. Там, не знаю, 3 минуты. Успел, не успел, выдернул. Ладно. Будем кормить, ребята. О, нафига. Не открыл, что ли? Не открыл, бля. Ну, видите, не вымывается, значит, как кормак можно ее ложить на дно. Ладно. Закормимся, закормимся, закормимся. Закормимся, закормимся. Закормимся на вечер. Женек приехал. И Женек на вечерку приехал. Мужики ждут до последнего. Холодно. Метель. А сидят. Вот видите, ребята? Больные люди, да? Согласитесь? Обогрелись. Пошли дальше пробовать. Так, наконец-то положил Пашкин подарок. Братишка, будешь смотреть, тебе огромный привет. Все, теперь это походная доска со мной. Ну, это как соусница. Будет рюмочка у нас. Вот так вот.
Хлеб, сосиски. Чаечек. Кстати, ребята, смотрите, что есть у меня. Охлаждается где-то. Армения. Куда-то там. Армения, ребята. Так взял. А вдруг будет скучно. Или кто-нибудь в гости придет. На раскладушке неудобно чуть-чуть, конечно. А ладно, стол потом достану. Все, закормились. Будем ждать. Все, ребят, что, 3:30. Начинаем. Поставил холод. Сейчас все свеженько насажу. Женька заходил. Чай попили. Пообщались. Он рядышком встал здесь в палатке. Сейчас поставим все свеженького, ребят. И будем ждать. Выйдет она, интересно, не выйдет. По эхолоту вон вообще ни одной души. Женя тоже камеру, говорит, поставил. Проплывают, говорит, единички. Нет, видно. Так что вот, ребята. Сейчас посмотрим. Не обманули мужики. Так, у меня штук десяток уже есть живца. Это, конечно, ни о чем, но надеюсь, в течение вечера, ночи, утра что-нибудь-то поймаем. Надо наловить. Кофе из носу. Так, более-менее. Ждем, короче, ребятки. Ждем. Снег так и не прекращается, и вроде как будто бы он всю ночь будет идти. До 12 ночи, что ли. Ладно, посмотрим. Ну, стая, ребят, стая. Стая пришла. Прошла, хороший косяк прошел. Ну, по поверхности прошел, 2,4 метра прошел косяк. Да, хороший косячок прошел. Ну, мелочь походу. И вот видите, все, опять тишина. Луч попал. Все. Вот 2,4 метра. Посередине, короче, в толще воды. И вот опять никого. Ходит рыбка. Какая, ребята. Вот, смотрите, видите? Подъем рыбы. Видно. Все в живца. Все в живца. Спустилась. Смотрите, какой косяк рыбы. Здоровый. Это вот плотва. Опа. Поклевка. Это рыба вся. Здесь. Ну, не берет, смотрите. Рыба есть, но не берет. Единичные поклевки. Да, стая там, вот, смотрите.
Везде она, и в толще воды, везде. Ай, ёп, макарёк. Не секется, не могу. Надо переделывать удочку, не нравится. Стопорки если есть, надо поставить его скользячим. Скользячим надо ставить, иначе проиграем. Много холостых поклевок потом получается. Поплавок вообще молчит, не хочет. Здоровые. Ну как здоровые? Нормально. Есть контакт. Переделывать надо, блин, зараза. Она тут, я думал, здоровая. Он просто бойкая такая. Блин, и там тянет, ребята. Пошел клев. А мужики вон домой едут. Да цеплясит. Что ты там? Крючочек маленький. Оп. Смотрите, ребята, опять косяк подошел. Какой здоровый. Просто тьма. Вообще полностью весь слой. Все 3 метра в рыбе. Охренеть. Смотрите, что творится. И не берет. Самое что интересное это. Вот опять прошел какой-то косяк. Она есть, но она не берет. Самая активная, походу, что-то поклевывает. А все остальное это так. Просто рыба, но не клюет. Блин, прозевал. На мормышку прозевал. Не знаю, возможно тут и полезки где-то задивы есть. Соответственно, косяк проходит, так задевает. Все, ребят, надо освещение ставить. Уже темновато. Так, друзья, ну что, пришло время. Выход нового фонаря. Посмотрим, как он себя покажет. Средний свет вот так сделал. Даже можно поменьше. Так. Подвесить. Сюда пока. О, нормально. Более-менее. Так, чтобы сильно не светить лунки. Вот так среднячок пока. Пускай будет. Одну уговорил. Одну уговорили, ребята. Опа. Рыбы, смотрите, сколько. Тьма просто. Рыбы тьма. А не клюет. А не клюет, зараза. Что тут у нас?
порядке. Брикетик, наверное, закинем. Один. Для поддержки штанов. В общем, такие дела, ребята. Рыба есть. Стаи прям мощные. Ну, единицы поклевывают и все. А так бы сидишь и не понимаешь, да? Думаешь, что вообще ее нет, а она, оказывается, есть. И надо что-то менять, подбирать, может что-то другое делать. Как-то так. Так, не знаю, ребят, сейчас попробую червя еще. У меня есть червь. Зарядим-ка мы червя еще. Может, получше будет. Вон сколько рыбы. Есть она, ходит. Еще одна. Еще одна в копилочку идет. Еще одна в копилочку идет. Ну все, мужики, домой. Последние мотособачки заводятся. Ну и выход, ребят, тишина. Полная тишина. Вот мужики знают местные, когда надо приезжать, когда надо уезжать. Посидели, поймали, кто килограмм, кто меньше, кто поклевку не видел. Всякое бывает. Ну, у нас в Кане тоже прибавляется чуть по чуть. Но это радует. Будем кайфовать, ребятки. Наше дело маленькое. Да ну, ребята, блин, вообще бомба. Вот сейчас рыбейка прошла по верху 2,4 метра. Вот реально вот так сидишь, в экранчик посмотрел, и можешь заниматься своими делами. Раз какое-то, смотрю, пятно какое-то пошло. Я сразу хоп, к удочке смотрю, поклевочка есть. Блин, ну круто, все равно. Вот какое-то хоть понимание, блин, вообще шикарно. Все, ребят. Ребятки все уехали. Один я остался. Будем обживаться, готовить ужин, отдыхать. Немножко покажу, ребят, обзорчик. Кстати, подвесил фонарь сейчас по центру. Вот и как раз это сейчас самый минимальный режим. Вот это максимально, ребят. А? Огонь, да? Вся хата светится. Ну вообще бомба, смотрите, ребят. Один фонарь. Четко. Ну, нам такой режим не нужен. Мы поставим вот такой средний режим. Вот вполне можно готовить, заниматься делами. Красота. Тут печурку, ребят, я по-спартански сегодня без полов. Так, что, тепло. И тем более с лунками, с прикормкой, вот эта вся грязь, нормально. И холод молчит, рыбки нету. Немножко подловил. Ну, тут раскладушку кинул сразу в спальник. Буду отдыхать. Тут брикеты у меня. Там еще целая охапка дров. Так что на ночь хватит. Кухонка. Сейчас достану кастрюльку. Поставим водичку кипятиться. Ну, в общем, вот гермомешки, кстати, тоже прикольно, ребят. Многие спрашивают, зимой как не лопаются. Зато вот сейчас, ребята, мало ли что где-то вот отсырело, не отсырело. Все вещи сухие. Вот, допустим, положите в такую сумку. Сразу все будет. Кто-то звонит мне. Ну ладно, отвечу. Ну вот такие дела, ребят, что. Кормим, балдеем. Ай, тарарарай, рарарай. Что, поставим водицы, ребят. Котелочек
самовходный мой котелочек. Повидал уже жизни. Но со мной. Водиться черпанем. Прям с луночки. Вода чистая. Воду пьем. Как бы я не брезгую. Нормально все. Опа. Так, все, юшечку, ребят, открываем. Ну и открываем окна, потому что сейчас будет жарковато. Красота. Кстати, вот кто-то спрашивал. Вот, ребят, хороший руф. Хорошие брикеты, качественные. Видите, и цвет такой белый. Есть такие, как серые. Какие-то как плоховато они. А эти прям жар дают. Мама родная. Так. Все, пускай водичка у нас закипает. Сковородочку тоже сюда ее. Что нравится, ребята, мне пашихонка 25 или 30. Вот. Есть уже малые. Вот тут, видите, можно ставить сразу 2 посуды. А на 15-ку уже такого не будет. Это уже как большой плюс. Ну и закладка, соответственно, другая. Стандартные дрова заходят в легкую. Так что, мне кажется, если даже небольшая палатка, ну, взять лучше вот такую. Меньше канители. Больше дела. Так. А в тюрьме, говорит, сегодня ужин, макароны. Не, братцы, сегодня у нас гречушка будет. Гречушечку сегодня сделаем, отварим. Пару пакетов я взял. И котлетосиков, ребят, парочку. Опа. Бюштексы или там как там, я не знаю. О, я думаю, будет шикарно. А? Песня. Песня, песня. Песня, песня. Фу. На улице, ребята, апокалипсис просто. Труба аж вот так ходуном ходит. Метет, метет. Вообще все замело, блин. Жесть. Сейчас приготовим, покушаем. Сколько времени, кстати, уже? 7 часов, 18:58. В общем, она выходила вот так стеной, прям стеной. И все. И как-то так. Не знаю, может ночью выйдет. Я, в принципе, выспался, как бы спать не хочу. Посидим до часика, до 12, до часу, не знаю. Ну, посмотрим, в общем. Скучно будет, что устанешь. Он завалился и отдыхай. Красота.
Что-то 2 пакета, походу, много будет, ребят. Ну ничего. За раз не съем. О, горячушка, ребят. С котлетосиками. Вот там маслицо. Сейчас сделаем. Ух. Ну все, ребятки. Ужин готов, как говорится. Так, хлеб, скорее всего, нет. Чайковского нальем. Обязательно. Ну, наверное, армяна, ребят, как вы думаете? Я думаю, да. Что-то настроение сегодня прям боевое такое. Сегодня воскресенье, кстати. Сегодня воскресенье у нас. Да. Число. Постоянно говорят. Андрюха говорит дату, когда. 18 февраля, ребят. Воскресенье, 18 февраля. Ну, так выскочил. Ну, наконец-то морозы эти спали. Ё-моё, блин. С техникой все огонь. Владимирович отзвонился, все четко. Вот. Ну, впереди поездочка, ребят. Почему сегодня я здесь? Прям кровь из носу, но надо наловить. У нас есть немного дома, есть в Кане. В городе, скорее всего, мы не найдем. Ну, что-то будем долавливать на озере, там есть окунь. Но хотелось бы приехать и именно заняться сразу жерлицами. Потому что были сейчас выезды, ребята ездили и говорят, щука поклевывает. Хоть и озеро, хоть и глухозимя, да, так скажем. Хотя многие говорят, что его нету, но как-то так, ребята. А? Давай, залетайте. В общем, от Усти недалеко, километр всего на подъем, и я здесь. Палатка одна, светится. Подтягивайтесь. Тем более у меня армянин, ребята, целый. Опа! Видали? Сын, тебе исполнилось 7 лет. Папа подарит тебе что? Конь и як. Кто смотрел фильм, тот сразу поймет, а так объяснять не буду. Армения, да, значит, сегодня? Ну, попробуем. Кстати, ребят, Хюопева, финская доска. Вот сейчас будем с деревянных, ребята, хлопать. Да я так, что, рюмочки 2-3, скорее всего, больше и не буду, потому что хочу посидеть сегодня, покемарить, пождать. Чего это не открывается-то? Не хочет? Армения так не просто так, сырые руки просто еще. Так, немножко приоткрою. Наверное. Окно закрыл. Вот смотрите, ребят. Армения просто так не поддается. Но мы тогда вот так сделаем, что. Не хочет открываться. Угу. Армения, да? Чисто так. Для антуража. Большие планы на весну, конечно, ребят. Очень большие планы. Прям не знаю, как все это восплотить. Во-первых, сейчас мне надо плотно заниматься ружьем. У меня еще, конечно, не собрана полная сумма, но я думаю, сейчас получится подсобрать. Примерно я уже понял, что, как и почем. Вот. Надо сделать кровь из носа, чтобы именно к сезону, к весеннему сезону, это как получается 1 мая, да? Да. Открытие охоты. Вот. Охота было бы не по утке, ребят. Я знаю 3 така косачиных. И вот именно охота была походить на косачиный ток. Такая классика, такой роман. Блин, ребят, там бывает сидишь, я вот ходил с дядьками и так сам просто ходил. Находишь вот именно вот это побоище
по перу там или по прислушке изначально. Ставишь шалаш, ждешь там день-два, чтобы подпривыкло все это дело. И уже потом садишься. И бывает так, что ты в шалаш так, ну, прям, ну, в центр поставил. Ну, это неправильно, конечно, надо все равно с краю как-то ставить. Ну, бывало такое, что ребята, петухи чуть ли не забегали в шалаш. И садился наверх, было такое дело. Но бывало так, что, говорю, вот просто сидишь и замираешь, как вот это у них, как они шипят, как они... Там просто бывает, что люди просто забывают выстрелить. Как бы. Ну, это получается всего лишь один выстрел. Многие даже грамотно делают, дают сблизиться петухам. Понятно, тетерок трогать не стоит. Понятно, заводного нельзя трогать, который весь сток созывает. Ну, вертухая, конечно, не надо трогать, который сидит именно не на самом таковище, он сидит там, как обычно, на дереве, как правило, и он контролирует все это дело. Вот. И тогда ток как бы работает. Даже если вы взяли птицу, ни в коем случае нельзя выходить и забирать, пока весь ток не разойдется сам по себе, как это правило, встает солнце, и они начинают, ну, уходить так, слетаться, в общем. И тогда ток будет правильный, и каждый год можно ходить и брать одного-двух. Раньше такая были черным черно, и просто люди вешали черные валенки, как бы, знаете, там как, ну, как подсадные, типа. И петухов было просто сотни. Сейчас вот такие такая уже. Ну, есть, конечно, где-то, ну, по 9, по 7 штук, там, знаете, там, ну, тоже выбивать неохота, чтобы он продолжал. И самое интересное, что, ребята, что косач, что глухарь атакуют постоянно на одном и том же месте. Вот это, блин, вообще интересно, конечно. Ну, понятно, если ток разбили, напугали, то, конечно, там уже ничего не будет. Не так, в общем. Вот охота было бы вот так, ребята, на весну. Планы какие были. Подвигаться. Чисто. По утке не знаю, как-то мне это не интересно. Охота. Ну и понятно, это только вот именно по весне, это именно ну, с шалаша, я имею в виду, вот что-то такого. А так, все это дело забыто, все остальное это только осень, конечно. Репчик. Ну, репчика, допустим, весной нельзя вообще стрелять. Хотя, допустим, косача и глухаря можно, да, вот если охота на весной. А вот, допустим, на репчика нельзя. Репчик только осенью. Ладно, ребят, разболтался, давайте. Будем. Классно, смотрю, выхолотик. Джик-джик, шевеление какое-то есть. Сейчас, кстати, поймал еще одну. Смотрю, какая-то спуск какой-то пошел. Я раз подернул. Ну, тык-тык, есть. Ну, все, как отрезал его нафиг. Давайте, ребята. Как говорится, живы будем, не помрем. Все задумано должно быть реализовано, и все будет хорошо. Давайте. Вот такой. Ну, гречку сейчас попробую. А здесь все хорошо. О. Вот она, пошла. Пошла, спускается. Хорошо спускается. Давай. Какая-то ребейка. Давай, бахни. Не бахнул. Зато мы бахнем. Что-то не распробовал. Вообще коньяк пьют гречкой, котлетами не закусывают, так-то по идее. Ну, там свой коньяк. Такой коньяк надо закусывать. Блин, там так лес завывает.
себе, блин. Фу, фу, я даже потом прислушиваюсь, блин. Ага. Ну, вроде ночью должен успокоиться ветерок-то. Надоело уже качели такие. О, ребята, мы кушаем, и она кушает. Сейчас в телегу постик сделаем. Кстати, друзья, в Телеграме у нас весело. Ссылочка в описании, ребят, залетайте. Там общаемся. Веселимся, как говорится, и так далее. Опа. Я говорю, ну, пошла какая-то полоса была. Так. Ну вот. Есть живец. Вышел на улицу, ребятки. Так, немножко обстановку посмотреть. Метет, страшное дело. Буксировщик, вон, смотрите, уже по гусянку замело. Очуметь. Палатка, в принципе, нормально все. Но юбку тоже, смотрю, уже затянуло, блин. Такие ураганы были. Мужики то, что ходило, вон уже следов не видать. Так, чуть по чуть. Снег таки не прекращается. Из трубы идет дымок, значит, кто-то там живет. Да. Хорошенько замело, блин. 11 часов ночи. Но ветер хоть успокоился. Вот, кстати, луна, ребята. Луна у нас получается, если палочку ставим, буква R, растущая. Растущая. Ну вот, ребят, что, как и обещали, в принципе, снег успокоился. Время 11:30. Все хорошо. Небольшой есть ветерочек, но снега нету. Все нормально. Я растопил печку. Сейчас кипячу воды. Залью термос. И будет на ночь у нас чаечек. Вот. Но, к сожалению, нифига. Просидел столько. Ну, в принципе, тут сижу, что вот тут все видно у меня. Вот, пожалуйста, хаотик. Все кивочки у меня. Утром, может, конечно, поклюет, но, к сожалению, ночью вообще ноль. Вот плотва, ребята, она не хочет ночью брать. Не знаю, как у многих, но, видите, леща здесь нету. Лещ, так, может быть, конечно, ночью-то и клюет, но у нас, в принципе, вот так оставаться на ночь. Я просто думал, может, пескарь будет клювать. Прям на пескаря надеялся. Живец очень сильно нужен. Ну ладно. Гречку особо не поел. Сейчас стол опять поставлю. Все это уберу. Туда-сюда разложу. В принципе, можно будет прилечь даже. Ну, посижу до часика, наверное, ребят. Настроение прям есть посидеть. Чего бы нет. Вот так вот. Фонарь, ребята, четко. И сколько вот светит уже, еще ни одного деления даже не похавал. Четко. Ну, понятно, 10 миллиампер. Шикарно вообще.
Ладно. Такие дела. Выпьем за любовь, за любовь. Выпьем за любовь, родная. Так, кофту неохота прожечь. Так-то бы. Воспользуемся бумагой. Кипяточку сделаю. Вот тут я немножко уже поплыл. Подтаял уже, ребят, нормально так. Вот так вот. Эту луночку протаять. Кстати, в курсе, ребят, в Якутии лунки протаивают кипятком. Специально ставят ведра. И когда уже сидят, рыбачат, день-два, снизу лунка начинает сужаться. Такие морозы. И вот кипятком проливают. И все нормально. Проливают кипятком называется. Кстати, привет всем якутам. Якутии привет. Много людей я знаю оттуда. Всем привет большой. Я рад, что с такой республики, богатой рыбой смотрят меня мои вот такие рыбалки. Класс. А там вон бугры только показывают и все. Тишина в общем. Ой, ребятки. Ну все, в общем, я отдыхать буду. Умылся, переоделся, все класс. Печку затарил, на 3 часа как минимум хватит. Так что погода успокоилась, на улице тепло, что-то 11 градусов вроде всего лишь, или 12, или 14, там не пойму, не помню уже, что передавали, но завтра еще теплее будет. Так что так, рыба не клюет. Отключил я эхолот и не хочу даже смотреть, буду отдыхать. Время уже, потому что час. Буду кайфовать, ребятки. В чем кайфовать? Я люблю очень спать в палатке. Ребята, это моя слабость вообще. Я не знаю, я вот хоть готов ставить во дворе палатку и спать просто, потому что я очень люблю спать в палатке. Я настолько привык, что мне здесь прям вообще кайф. Мне здесь свежо, мне здесь дышится по-своему, не как дома. Блин, мне круто спится здесь. Вообще, я могу здесь высыпаться, ребят. Хоть здесь я и не досып себе делаю, но я здесь высыпаюсь по-своему. Так что вот. Не знаю, что. В общем, отрубаюсь на 3 часа как минимум, потому что печку надо будет подкладывать. Потом, естественно, посмотрю удочки, как-никак, если что-то как-то будет, может, встанем. Ну, мне кажется, навряд ли, но клево не будет. С утра, возможно, что-то поклюет, а так все, приток воздуха работает. Да и, в принципе, полов нету. От снега, от льда все равно свежий воздух идет. Приточка там открыта, так что все нормально.
Все, братцы, я буду отдыхать. Давайте до завтра. До сегодня уже получается. Как-то так. Я, кстати, слышал там пару разговоров, когда мужики уезжали, они говорят, типа, ну, что, ночь, типа, остается, ну, типа, делать нечего. Нет, ребят, здесь мое. Пускай кто ничего не говорил, ну, не клюет, ну и ладно. Я хотел провести время в одного, с палаткой, с печкой на льду. Блин, я уже давно соскучился. Мне не хватало этого. А пусть что будет. Живца подловили, не дай бог завтра что подловим. Вообще кайф. Все, ребят, спокойной ночи. Все, друзья, выезжаю, собрался, немножко там посидел, подъезжают мужики возле берега, половил там, верхоплавка, ребята, вот шакля попадается. Как живец он плохой, в общем, не стал тратить время, выезжая домой. Вчера под этим кустом я спрятался от ветра, с вами поздоровался, ну и сегодня под этим кустом я говорю пока, ребят. Хорошо поднавалило снежку, ну как-то так, ребят, ну я кайфанул по-своему вообще, расслабился так. Надо было уже вот выезд сделать, потому что, блин, 1,5 недели никуда не выезжал, аж уже шкура буграми. Кайфанул. Да, возможно, ну, зря ночь просидел, как бы понту не было, но а так для себя, ребят, расслабился и получил свой кайф. Немножко я, скорее всего, не встал, неправильно встал, надо было чуть-чуть в другом месте, может быть что-то и повеселее было. Ну а так все сами видели. Мужики ездят каждый день, что-то как-то рыбачат, кто-то даже ловят. Ну, понятно, если заниматься чисто, я имею в виду мормышкой,
подбирать там, как говорится, и можно и успешно там как-то и разлавливаться. Но я уже давно сказал, ребят, что это не моя уже рыбалка. Я уже отошел от этого. Чисто живец, а так все это, ребят, жерлица. Все, ребят, еду собираться. Завтра выезжаем в экспедицию. Так что надо ехать, готовиться. Все, ребят, увидимся. Давайте, кто не подписался, ребят, нажмите кнопку, потому что 70% статистика показывает, что люди смотрят без подписки. Ребят, нажмите эту клавишу. Вам не сложно, а мне приятно. Ну и не забывайте за другие соцсети. Там я немножко всегда ближе, отвечаю пораньше, как бы, и общаемся, дружим. За дружбу, в общем, ребята. Ну и спасибо Костяну, что вот дал технику прокатиться. Все-таки это дорогого стоит. В наше время сейчас, понятно, все очень дорого, надо относиться к вещам как бы так правильно, но когда есть такие люди, вот в любой момент выручат, это тоже очень хорошо. Все, ребят, давайте, я выскакиваю до дому. Все. Всех обнял, приподнял, покружил, как обычно, поставил на место. Пока.